Ложь против правды. Мир, где мужчины говорят только правду. Ложь. Милый, мне кажется, я немножко поправилась. Ну что ты, зайка, ты выглядишь замечательно. Спасибо, любимый. Правда. Милый, мне кажется, я немножко поправилась. Немного? Ты шутишь, что ли? Посмотри на себя, из холодильника не вылезаешь. Жрёшь. Свинье фору дашь. Ложь. Привет, меня зовут Мартин. Почему такая красивая девушка с очаровательными глазами скучает одна? Выпьете чего-нибудь со мной? Правда. Привет, меня зовут Мартин. Почему такая красотка с обалденными буферами сидит одна? Может, забьем на все и просто переспим? Ложь. Милая, ты утром такая красивая без косметики. Правда. Ложь. Ой, глянь, ужас какой. Силикон накачал и ходит, трясет своим выменем. Да, лапуль, кошмар. Ей с твоими натуральными не сравнится. Правда. Ты глянь, ужас какой. Силикон накачал и ходит, трясет выменем. Ты что, завидуешь? Вот это грудь. А твои прыщики хоть зеленкой мажь. Дамы, вы на самом деле хотите слышать только правду? Закадровый текст читали Ирина Чеснокова и Максим Ли. Все права спрошены и получены. Сцена 6, дубль 2. Извини, пожалуйста. Молдавский привет вам.